Стихотворение Роберта Рождественского, баллада о таланте, боги и черти. Все говорят, его талант от Бога, а ежели от черта, что тогда? Выстраиваясь медленно в эпоху, ни шатка и ни валка шли года, и жил талант больной, нелепый, хмурый, всего Гомера, знавший на зубок, его считал своею креатурой, тогда еще существовавший Бог. Бог находил, что слог его прекрасен, что на земле таких наперечет, но с Богом был, конечно, не согласен, тогда еще не отмененный черт. Талант у черт шептал: «Опомнись, бездны, кому твои стихи нужны? Ведь ты, как все, погибнешь в адской бездне. Расслабься, не отягощай вины!» И шел талант в кабак и расслаблялся. Он пил всерьез, он вдохновенно пил, так пил, что черт глядел и умилялся. Талант себя талантливо губил. Бог тоже не дремал. В каморке утлый, где стол, перо и пузырек чернил, Бог возникал раскаянием на утро, загадочными строчками дразнил. Вставал талант, почесывая сонно, утерянную личность обретал. И банка огуречного рассола была ему нужнее, чем нектар. Небритый, с пересохшими губами, упрямо ждал он часа своего. И строки на бумаге проступали, как письмена, отдельно от него. И было столько гнева и напора в самом возникновении этих строк. Талант, как на медведя, шел на Бога, и черта скручивал бараний рог. Талант работал зло, ожесточенно, перо макая собственную боль. Теперь он Богом был, и был он чертом. А это значит, был самим собой, и восходило солнце над строкой. Крестился черт, и чертыхался Бог. Да как же смог он написать такое? А он еще и не такое мог.